Всем привет, дорогие друзья! И снова с вами я, Серега. И сегодня хотел бы высказаться по поводу жизни в Европе. А точнее Германии. Это будет честный и откровенный разговор, без приукрасок. Ну и хаять я тоже не собираюсь. Сам я живу здесь уже 10 лет. И сложил об этой стране, быту и людях, медицине определенный вывод. Еще мы побываем в немецком супермаркете и внимательно рассмотрим продукты первой необходимости. Как говорится, хорошо там, где нас нет. Первое, что бросается в глаза по приезду в Германию, это чистота улочек и нереальная аккуратность, с которой они построены. Гладкий асфальт и брусчатка на тротуарах, стриженные газоны, очень много зелени. Все это благодаря грамотно сформированной налоговой системе, которая дерет в три шкуры с рабочего класса, чтобы финансировать все эти прелести. Но не только эти. К ним относятся социальные выплаты по безработице, пенсионный фонд, медицинская страховка, телевидение и радио, страховка от беспомощности, солидарный налог и для верующих церковный налог в придачу. Все мной выше перечисленные налоги обязательны, кроме церковного. Сумма, которую сдирают с работяги, прямо пропорциональна заработку. Плюс учитывается семейное положение. Вообще тема с переездом сегодня актуальна, так как где-то война, где-то кризис бомбит. И вот, пересекая бугор, мы все думаем: все супер, солнышко светит, немцы ждут с распростертыми объятиями. Но эти представления я вам под корень срублю. Потому что мы здесь нахрен никому не нужны. Нахрен никому не нужны. Немцы и так сыты по горлами всеми этими беженцами и переездами. Конечно, европейцы очень солидарный народ, воспитанный, и виду не покажут, что вам тут недовольны. Хотя в моем случае наоборот. Немецкая молодежь тешилась надо мной за спиной, но подучив немножко язык и придавив одного дерзкого к стенке, я вдруг стал всем хорошим другом. Самая огромная проблема, с которой все столкнутся, буквально все, приехав в Германию, это язык. Потому что учить его надо было еще в тот момент, когда возникла идея переехать в Германию. А приехав сюда с мыслью пойду на шпрахкурс и выучу, автоматически опускает нас на самое днище, года на 3, наверное. Потому что даже если вы супер замотивированы изучением языка, понадобится 1,5-2 года. И даже этот срок недостаточен, чтобы выйти на тот уровень языка, который понадобится для приличной профессии или начать какую-нибудь хорошую, серьезную учебу. Короче, нужно было задуматься сперва о изучении языка, потому что без языка даже нельзя пойти нормально постричься, ну или зубному врачу объяснить, какой зуб болит. А так как мы русские любим говорить всегда я-я, когда у нас что-либо спрашивают и мы не понимаем, таким методом я наяякал себе пару пломб на 250 евро. Еще один важный момент. Германия это многонациональная страна, и нужно учитывать уж каждой нации свой менталитет. То есть выглядят все одинаково, но прошивка у всех разная. Взять тех же немцев, это вообще другие люди, выросшие с другими ценностями, другими понятиями и взглядами на жизнь. Друзья, здесь все такое маленькое и сжатое по сравнению с просторными степями Казахстана, что, пересекая улицу, не заметив знака, можно очутиться в другом населенном пункте. В последнее время вырос тренд скупать недвижимость, благодаря тому, что процентная ставка упала по сравнению с 5-летней давностью, но зато выросла цена на саму недвижимость. Такая вот палка с двух концов.
Моя позиция, кстати, похожая. Я считаю, что лучше взять кредит на много лет, но когда-нибудь этот дом станет твоей собственностью, чем каждый месяц платить от 400 до 900 евро, снимая квартиру. Кто знает, что будет завтра. Вообще мне очень нравится гулять по немецким улочкам. Почти в каждом городе присутствует древняя архитектура разных времен и разных стилей. Немцы бережно хранят эту архитектуру и ремонтируют. Ведь это часть ихней истории и культуры. Кстати, вблизи города Гиссена находится Марбург, буквально в 30 километрах. Всем советую его посетить, если есть возможность. Там очень красиво. А это супермаркет Реве. Не самый дешевый, но не и самый дорогой. Просто он всегда открыт допоздна, чем мы и пользуемся. Потому что не всегда успеваем закупиться днем. Все супермаркеты Германии до потолка набиты полуфабрикатами. Это сказывается тем, что обычная немецкая семья попросту не находит время для приготовления пищи. Но, если честно, немки не особо любят готовить. Что касается продуктов питания, здесь мы видим бюджетные, простенькие, самые дешевые продукты, что мне очень нравится. За все годы, сколько я живу в Германии, я совсем отучился проверять на даты производительности. Еще никогда не встречал в немецких магазинах продукты просроченные или испорченные. Что касается колбас, здесь я не очень доволен. Например, вот такая вот бюджетненькая колбаса солями за евро, полная консервантов, состоящая в основном из всяких там и так далее. При открытии издает запах сперва, как будто кто-то бзданул под нос. Ну или... Извиняюсь. Ну или можно немножко подороже брать, тогда вы получите размазанную по упаковке колбасу с толщиной бумагу. Вот она просвечивается даже. Сейчас открою, потом порежу. Сыры. Сыры всегда на высоте. Я, конечно, не ценитель сыров, но в немецких магазинах любой сыр разных сортов всегда доступен. Отлично пахнет. Это, например, упаковочка состоит из 3 сортов: Эдамер, Тильзитер и Эмменталер. Кто разбирается, те поймут. Я не разбираюсь в сырах вообще. Что касается хлеба, то вот такой 500 грамм серенького хлеба стоит 80 центов. Это, конечно, не наш белый хлеб с пекарни, но привыкнуть можно, деваться некуда. Что касается овощей и фруктов, их лучше брать, конечно, по сезону, потому что сейчас зимой помидоры и огурцы напичканы чем попало, только дают цвет. Ни запаха, ни вкуса у них абсолютно нет. Сейчас кушать нужно мандаринки, апельсинки. Кушать в Германии 100% биологические продукты, то можно обратиться к сельчанам. Они часто продают яйца, мясо, молоко, картофель, ну еще кое-какие овощи, выращенные на своем огороде. Прежде чем я начну хвалить немецкую медицину, хочу упомянуть свой горький опыт.
когда одна русская и два немецких домашних врача, проведя многочисленные обследования, ставили один и тот же неправильный диагноз, благодаря которому через 5 лет неправильного лечения я потерял обе почки. И только переехав в другой город, благодаря профессиональной русской докторше, команде хирургов, врачей и медсестер Униклиникум Гиссен, а самое главное моей родной сестре, которая подарила мне орган, я на ногах и чувствую себя офигенно, охеренно даже скажу. Вообще-то я удивляюсь людям, которые верят, что все в Германии равны. Почему-то они не задумываются, что есть обычная медицинская страховка, так называемая gesetzliche. К ней отношусь я и остальные 80% населения Германии, которые вообще по этому поводу как-то не парятся. А еще есть приват, то есть частные, для тех, у кого деньги куры не клюют. На практике их отличает немного. Например, ожидание на прием. Я со своими прыщами ждал всегда по 3 месяца. Ну ладно, это объясняется тем, что в моем небольшом городке не так уж много кожных врачей. Качество обслуживания может быть, ну и отношение персонала. Чуть больше жопу лежит. В последние годы спорт стал культом в Германии. Все больше молодежи стремятся хорошо выглядеть. Ребята хотят похоже быть на меня, вот такой кач-бугор. Ну а девчонки хотят иметь стройную с фигурку, как с инстаграма. Кстати, сеть спортзалов McFit самая распространенная в Германии. Есть почти во всех городах. Простой месячный абонемент обходится всего в 19,99 евро. Ну а напоследок небольшой видеоурок. Здесь я вам покажу смешанные единоборства, винчун, карате, кумите и еще несколько разных видов единоборств. Фяу такое. Фяу, фяу, фяу. А теперь племянник. Этот вообще турбобизон. Бойтесь его. Профессионал бесконтактного боя. Звука в этом видео не будет, потому что там играл беспонтовый музончик. А мы будем слушать понтовый музончик. Если вы увидите моего племянника на улице, лучше с ним не связывайтесь. Пару таких движений вы пожалеете, что наехали на этого чувака в натуре, я сказал, понял. Ну вообще, ребята, благодарю вас за просмотр. Если понравится, поставьте лайк. Если нет, дизлайк. А если поставить комментарий, вообще супер. В Гиссене кто-то улыбнется. Ну что ж, ребят, пока-пока, до следующего видео.
фен. Ну-ка, Дима, давай. Осуши волосы. Все. Нифига, Нифига, себе дует дует, нормально, ага. нормально, нормально. Без, смотри, беспроводной, да? Новую технику, как мать, внутри. Ну-ка, хорошо дует. Ну-ка. Нифига, нормально дует. А где шланг? Ну, говорю, это самая новая модель. Я Бесшланговая. сам не знаю, как это работает. Звук идет отсюда. Дует отсюда, да? Веща говорит.